Друзья, всем привет! Сегодня покажу, как приготовить банановый кисель от кашля. Подходит даже для маленьких детей и в сочетании комплексного лечения облегчает приступы кашля, выводит мокроту и очень эффективен, и к тому же, можно так сказать, очень вкусный. Очень простые ингредиенты. Нужен один спелый банан, сахар и 200 мл горячей воды кипятка. Сахар примерно 1 стакан, но можно взять меньше. Банан нужно очистить, помять вилкой и добавить примерно около 1 стакана сахара. Все хорошо размешать и залить кипятком. Перемешать еще раз, закрыть сверху и оставить на 30 минут, чтобы настоялось. После этого нужно процедить. Процедить желательно не через металлическое ситечко, так как раствор сильно потемнеет. Я придумала вот такую конструкцию. После этого я переливаю в чайник, но нужно учесть, что перед тем, как пить, нужно его подогреть. Нужно пить в теплом виде, через каждые 2 часа. Очень хорошо облегчает приступы кашля, облегчает выделение мокроты, и если вы также выпьете на ночь, ночью не будет кашля. Очень хороший, нужный рецепт, эффективный. Друзья, попробуйте, может быть, у вас есть какие-то свои хитрости, напишите под этим видео. А на этом я хочу попрощаться, до следующей встречи, всем пока-пока.